Рабочий понедельник нашли. Блядь, ебанутая, что ли, блядь? Ты чё, блядь? Овца, блядь! Вкусное мороженое, но мало. Что маленький купил? Ебланка. Тварь, блядь! Хорошо, самое сложное, да, в этой ситуации. Дурак, блядь. Похожая история. Пидор, нахуй, охуевший. Девушка все время говорила, да нет, ну все там, Вася, я тебя Охуевший, блядь, все, Дина. давай возвращайся, ничего не было. Ты, блядь, меня еще поучи, нахуй. Всю жизнь сейчас отпустит ее будет, потом всю жизнь. Как-то так. Василий, мы тоже к вам. А Василий, не, мы не хотим пугать, дай бог, чтобы все было хорошо. Я не боюсь. Я самое главное.
как-то вместе помираем, Ну сюда, блядь. уже как странно. Во, блядская. Хорошо. Счастья вам. Спасибо большое, всего доброго, да. Еще несколько сейчас смс-ок. И взаимно грешны с мужем. Совестимся, грустим, обещаем себе больше так не делать. И все равно спустя примерно полгода нечистый так поступает. Муж твой вне общего.